Здравствуйте, мои дорогие друзья! Мне пришла посылочка с интернет-магазина ВДВ. И сейчас мы с вами обсудим каждую позицию товара, который я получила. А это 5 наборов для вышивки, слизелин и бисер. Так что оставайтесь с нами, я уверена, будет интересно. Итак, друзья мои, сейчас мы с вами рассмотрим по очереди все те наборы, которые мне пришли из магазина ВДВ. Замечу, по моему мнению, это лучший интернет-магазин в Украине, как для покупок наборов для вышивки, сумочек, разного рода картин и всего, что касается вышивки, так и покупки бисера. Постольку, поскольку в данном магазине предоставлен бисер прициоза самых разных размеров, начиная от 10, к которому мы с вами все привыкли, заканчивая бисером прициоза 15 размера, которого в Украине в принципе больше не возит никто. Итак, друзья, начинаем смотреть. Итак, первый набор, который мне пришел, это вот такой вот набор, вот такая вот картина Сицилия. Эта картина пришла в наборе вместе с бисером, вот он весь, и самой картиной. И сейчас мы с вами вместе откроем этот наборчик. Честно признаюсь, до того, как начать снимать видео, я его не открывала. И посмотрим, что именно мне пришло непосредственно в самом наборе. Итак вытягиваем и смотрим. Во-первых, сразу бросается в глаза то, что бисер, он такой очень приятный и очень красиво подобран. Видите, нету никаких цветов, которые как-то бы выделялись на фоне других. То есть он подобран, во-первых, со вкусом, во-вторых, подобран так, чтобы нигде ничего не было таким вот выпиюще кричащим. Дальше, что касается непосредственно самой картины. Картина о, тут еще есть иголочка. Думаю, не могу открыть. Вот. Что касается самой картины. Картина выглядит вот так вот. По размеру она 38 на 30 сантиметров. То есть, в принципе, она таки большая. Что еще очень интересно. Для сравнения я заказала вот одну картину Сицилия в наборе и вторую картину Сицилия. Она немножечко, видите, другая, но без бисера. И что одна, что другая картина, она, в принципе, не отличается качеством друг от друга. То есть, если вы хотите самостоятельно подбирать бисер, у вас есть такая возможность. Более того, вот тут, вот сбоку, есть описание по номеру по номерам бисера, которые рекомендует сам магазин для того, чтобы а, вы могли вышивать. Но а... В любом случае, все цвета вы можете менять на свое усмотрение, если заказываете не в наборе, а непосредственно вот так вот по отдельности. К слову, что еще могу сказать, на сайте огромнейший выбор самых разных вышивок, самых разных вот этих вот картин. Более того, все они печатает сам магазин ВДВ, то есть в качестве их вы можете не сомневаться. Что еще очень интересно, к самой картине, к той, которая идет у меня без бисера, без набора, есть вот такая вот, вот такой вот вкладыш, и где написано, написано на украинском, постараюсь перевести, это флизелин. Он наклеивается на заднюю часть для того, чтобы вот эта ткань сама, вот эта сама картина была более плотной и было более удобно вышивать. Это очень интересная идея. Я, честно, раньше с таким не сталкивалась никогда, но уверена, что если они это положили, значит, это имеет место быть очень полезным. Следующий набор, про который мы с вами поговорим, это вот такая вот картина. Это уже вышивка нитками. Переворачиваем и видим, что тут у нас в набор входят нити, и они как-то очень интересно все. Подобраны сейчас, откроем и посмотрим вместе. Итак, открываем. И что у нас тут есть? В первую очередь мы видим схему. Схема вот такая вот большая. Она, я так понимаю, не помещалась на одну. Ага, и она разбита на две, на две схемы. Вот так вот. Если их положить, вот видите, тут получается вот такая вот одна большая схема. Очень интересно, честно, очень. Дальше. Тут есть листик вкладыш, в котором указано, что у нас тут указано. У нас тут указано, как вышивать. Это вышивка крестиком. Даже показана сама технология, как правильно это вышить. Далее в набор входят нитки. И сама канва. Ага, а также входит иголочка. Иголочка, замечу, сейчас вытяну, покажу вам. Смотрите, иголочка с очень большим ушком. Не знаю, сейчас будет ли видно на камере, да. Но, во-первых, иголочка достаточно тонкая. Во-вторых, она с большим ушком, что очень, в принципе полезно. Дальше в набор входит сама канва, по которой вышивать. Канва, в принципе, обычная. Я не, не особо знаток канвы, какая она должна быть, да, но эта канва мне, в принципе, нравится. Закрываем. Вот такой вот набор у нас Пришел с и нитями. А, видите, вот даже как интересно сделано. Нитки все рассчитаны, сколько вам их будет необходимо. И они пришли не одна полосочка просто, а их три полоски. То есть по всем-всем цветам, которые необходимы, есть все ниточки. Это действительно находка. И мы с вами переходим к следующему набору, который мне пришел. Следующий набор это вот такая вот сумочка. Точнее даже это не сумочка, это набор для вышивки этой сумочки непосредственно с тем, чтобы потом в дальнейшем ее сшить. Я вам сейчас покажу, как она выглядит, но на сайте было написано, что просто этот на которой вы вышиваете и потом должны быть эскизы как и что делать ух ты смотрите во первых у нас есть схема для вышивки у нас есть все ниточки что очень интересно дальше что у нас еще есть опять же иголочка классная иголочка я уже вам показывала такую а далее вот это вот часть сейчас откроем. Смотрите, вот эта часть, это непосредственно та часть, которая должна быть вышита. Ткань такая очень приятная на ощупь и очень красивая. Такой вот под старину, с претензией на старину. Дальше на саму сумочку ткань вот такая. Она похожа на вот эту, да, но понятное дело, что она отличается, так как это канва, а это обычная ткань. Дальше что у нас тут есть? Ага, это у нас подкладка. И а что это такое? Хм, интересно, наверное, тоже что-то с этого наподобие. Так, у нас тут есть инструкция, как ее шить полностью. И в принципе все. Сама готовая сумочка должна выглядеть вот так вот. Мне эта идея вот такой вот сумки очень понравилась, так как она с какой-то такой претензией на старину. И сейчас вот этот вот весь этнический стиль очень-очень модный. А мы с вами переходим к следующему моему набору. Следующий набор, он более мелкий, чем предыдущие. По размеру он 20 на 20. И я сейчас его открою и посмотрю, что это такое. Потому что такой вышивки я раньше не встречала. Я вообще не очень часто вышиваю, поэтому Мои знания в данной области немножечко устарели. Смотрите, что это такое? Это вот такая вот картина с инструкцией, как ее вышивать. Это какой-то новый, наверное, способ вышивки, поскольку я про такой честно даже не слышала. Что у нас тут? Ага, у нас тут приклеена скотчем. Сейчас я отклею и покажу вам, как выглядит сама картина. Вот так вот. Ох, какой миленький цветочек. Тут вот есть иголочка. Кстати, к каждому набору идет иголочка. И ниточки, которые нужно использовать в данной вышивке. Ниточки такие нежные-нежные. Прям такие вот приятные-приятные. Аж хочется садиться и вышивать. Вот такой вот маленький наборчик. Кстати, все ссылочки я вам оставлю под видео. Если у вас возникнет желание приобрести для себя какой-то из показанных наборов, либо же любой другой, вы сможете перейти и это сделать. Следующее, что я заказывала в данном интернет-магазине, это был флизелин. Флизелин это очень интересная штука для декорирования одежды, сумок и, в принципе, всего-всего-всего, на, на что, вы бы хотели, а, что вы бы хотели декорировать именно вышивкой. Как это все делается? Смотрите, флизелин приходит вот в таких вот наборах. Один я уже вытянула, и сейчас я вам его как раз показываю, как это применять. К примеру, вы хотите вышить на футболке вот такую вот кошатину. Вы прикладываете вот это флизелин к месту на котором должна быть вышивка дальше обычными стежками пришиваете данный флизелин к футболочке и вышиваете этот флизелин для вышивки бисера после того как вы вышили данную картинку вы замачиваете футболочку в прохладной воде флизелин растворяется и у вас получается вышивка уже непосредственно на самой футболочке. Это очень интересная штука, особенно для детских вещей. Флизелина на данном сайте очень много. Он есть самый разный, есть Цветами, есть с орнаментами, вышивки э, в народных мотивах, есть вот эти вот такие вот более детские варианты. То есть выбор просто огромнейший. Далее я заказывала булавки. Это самые обычные булавочки, которые я не знаю почему, но они мне понравились. И я решила, что я прям их очень хочу. И соответственно заказала на данном сайте. И последнее, о чем я просто не могу молчать, я обязана вам про это рассказать, так это про бисер. Бисер, который на данном сайте предоставлен в самых разных размерах. Я сейчас имею в виду именно чешский бисер. Чешский бисер прициоза. Я заказывала бисер 9 размера, 11 и 12. -го. 10 -го размера бисер есть просто в огромнейшем количестве, в огромнейшем выборе. А бисера а, 11, 12, 13, 14, 15 размера выбор немножечко меньше, но тем не менее он тоже очень велик. Для тех, кто искал делику в Украине, а у них есть делика. И те кулончики, которые вы могли видеть в мастер-классе на моем канале раньше, были сделаны именно из их бисера. Выбор, к сожалению, повторюсь, не особо велик делики, но он есть, и цены очень лояльные. Цены настолько лояльные, что больше вы таких нигде не найдете. Делика там стоит, по-моему, 45 гривен за 10 грамм, что очень-очень дешево. А что касается бисера вот этого, 9 размера. Цвета реально есть очень интересные, которых я не встречала в принципе нигде. Особенно мне понравился вот этот цвет. Это под дерево. И он в действительности, я не знаю, сейчас передает камера или нет, он выглядит как деревянный бисер. Да, ну он, понятное дело, не деревянный это обычное стекло, да, но смотрится просто потрясающе. А для чего нужен бисер 8-9 размера, так это для того, чтобы а, вязать сумочки. Именно вязанные сумочки, а, вот таким вот бисером, они смотрятся очень красиво. Для жутов он великоват, а для сумочек это то, что надо. Что касается бисера 11 размера, 11 размера я заказывала бисера не особо много, всего 4 пакетика, вот такой вот бисер я заказывала в 11 размере. И мне было интересно, какой бисер придет в 12 размере, он немножечко мельче, чем 11, но что порадовало, он очень качественный и весь бисер у них первого сорта, у них вообще нет бисера второго сорта. Это безумно приятно. А. Вот это то, о чем я с вами хотела поговорить в сегодняшнем видео. И это то, о чем я хотела с вам рассказать и чем хотела с вами поделиться. Итак, друзья, давайте подводить итоги. Первое, что мне безумно понравилось в данном интернет-магазине, так это большой ассортимент и огромнейший выбор. Второе, что я могу отнести к плюсам, это очень быстрая доставка. И третье менеджмент, который очень внимательно относится к каждому вашему заказу и в случае необходимости поможет подобрать то, что необходимо исключительно для вас. Я очень надеюсь, что данный обзор был для вас полезен. Подписывайтесь на мой канал, добавляйтесь в наши группы в соцсетях, ссылочку вы можете найти под видео. И до новых встреч в новых видео, друзья мои! Пока-пока!